В этом видео я перечислю 30 популярных проектировочных ошибок кухни, которые делают другие, но не вы. Потому что вы посмотрите это видео до конца, все запомните и научитесь на чужих ошибках любителей, дизайнеров и кухонных проектировщиков. Очень многие модели холодильников имеют возможность перевески петель двери и смены открывания. Однако на рынке все еще встречаются модели, которые такой возможности не имеют. И когда люди выбирают себе такой холодильник, они смотрят на функции типа No Frost, объем и так далее, но не обращают внимания на возможность перевески дверей и не думают об открывании. А вот вы подумаете, особенно если холодильник прижат вплотную к стене и если открывание будет происходить от стены, тогда человек будет зажат между открытой дверцей холодильника и стеной, и ему придется постоянно обходить дверцу с продуктами и кастрюльками в руках, что неудобно. А если у вас сейчас такая ситуация, то посмотрите, может быть, вы сможете просто перевесить дверцу, и жить вам станет чуточку удобнее. Если холодильник открывается в эргономичную сторону, но стоит слишком близко к стене, у него могут не выдвигаться ящики морозилки или ящики для овощей. Обычно в техническом описании к холодильнику указывается, какой угол открывания нужен дверце, чтобы все открывалось, выдвигалось, выезжало и вынималось. Многие не любят полновстраиваемые холодильники, потому что они имеют меньшую вместимость, чем отдельно стоящие. Поэтому формируют кухонный гарнитур в облипку к отдельно стоящему, пытаясь минимизировать эстетические потери, но сохранить вместимость отдельно стоящих пузатиков. Но это зачастую вредит технике. Вокруг отдельно стоящего холодильника должны оставаться зазоры для хорошей циркуляции воздуха, обычно 10-15 см, но точную цифру ищите в техническом описании холодильников вашего города. Несоблюдение рекомендаций по отдельно стоящим холодильникам может привести к перегреву и к ускоренному износу, а значит, холодильник прослужит вам меньше. Ошибкой будет располагать встроенную кофемашину слишком высоко. Чтобы понять, что такое слишком высоко, представьте, как вы засыпаете в нее сверху зерна. Некоторым надо встать для этого ритуала на стул, поскольку отсек для зерен у нее находится сверху. Ошибка может быть с фрезерованными ручками в фасадах. Бывает, их делают неудобной формы, либо некоторым в принципе может быть неудобно открывать такие прилипчивые вещи, как холодильники и посудомойки, хватаясь за такую фрезеровку. Тонкие пальчики ломят, а большие пальцы сосиски туда не влезают. А если вам что-то неудобно, значит в таких местах и на таких фасадах могут быть сколы, потому что пальцы будут соскакивать, и рано или поздно ногтем или как-то иначе вы что-то соскребете. Поэтому, как и любые другие индивидуальные решения, обязательно попробуйте их на себе в шоурумах, прежде чем заказывать. Хотя иногда решение о таких врезных ручках принимается и из соображений экономии, поскольку они получаются дешевле металлического профиля. Но металлический профиль, конечно же, в большинстве случаев будет удобнее. А я хочу напомнить, что в описании к видео вы сможете найти ссылку на мой мастер-класс по кухням, где я преобразовала годы своей работы, опыт других дизайнеров, коллег и наших смежников в структурированный материал, который поможет создать кухню вашей мечты. Помимо общеизвестных вещей, которые вы можете найти в том числе и в моих видео на YouTube, я описала в мастер-классе много профессиональных нюансов. Например, все материалы столешниц, фартуков, фасадов в мастер-классе описаны так, как на них смотрят профессионалы после архитектурных вузов, чтобы и вы на них после мастер-класса так смотрели и поменяли ракурс восприятия, и чтобы вас больше не могли обмануть маркетинговыми трюками и сложными названиями, сути которых вы не понимаете. Мастер-класс не требует от вас выполнения домашних заданий, но объем материала там большой, что впечатлит и в хорошем смысле загрузит не только новичка, но и начинающего менеджера по работе с корпусной мебелью и кухнями, и действующего дизайнера. Ошибка будет делать узкие нижние шкафы и секции невыдвижными. При глубине 60 см довольно сложно добраться до дальнего конца полок, особенно если шкафы узкие. Да, выдвижные секции дороже, но они не дороже ваших целых плечевых суставов. Еще одной драматичной ошибкой будет планировать посудомойку между мойкой и местом подключения воды, если трубы водоснабжения пролегают по стене. Все потому, что зачастую, если у вас не увеличена глубина кухни, то посудомойка плотно приставлена к стене,
и тогда за ней невозможно провести никакие трубы, если не утопить их в стену. А утопить их туда порой очень непросто или даже запрещено, как в случае с несущими конструкциями. И вот вдруг во время сборки выясняется, что все пропало. Не надо так. Очень частая ошибка, поэтому я должна ее проговорить. Накладные, подвесные и любые выступающие светильники, расположенные слишком близко к кухонным шкафам, несут угрозу открыванию верхних шкафов. И дизайнеры, и строители, и конструкторы, и любители все могут попасть в эту ловушку и на каком-то этапе что-то упустить. А спохватятся все уже, как обычно, когда будет поздно что-то менять. Поэтому, если вы не уверены, что сможете всех проконтролировать, просто выбирайте для освещения потолка кухни что-то плоское, не больше сантиметра высоты или полностью встроенное. Но на самом деле следить за этим нужно не только на кухне, но и во всех других местах, где есть шкафы до потолка. Некоторые формируют слишком маленькую рабочую зону или вообще игнорируют расстояние между мойкой и плитой, сближая воду и пламень экстремально близко. Получается, не протереть помытое, не порезать. Хотя, если это сделано от дефицита места, если кухня совсем маленькая, то на своем мастер-классе по кухням я рассказываю о вариантах, что делать в таких ситуациях, поскольку и в такой ситуации можно подобрать готовые технические решения. Ну, двигаемся дальше. Ошибкой будет расположить розетку для посудомоечной машины за посудомоечной машиной. Розетка для посудомоечной машины должна располагаться в соседней секции, потому что при стандартной глубине гарнитура за посудомойкой для нее может просто не остаться места. Да и в экстренном случае обесточить прибор так будет проще. Фундаментальнейшей ошибкой будет не согласовать размещение кухонных розеток с кухонщиками. Очень часто строители торопят заказчика или делают розетки по своему опыту, на глаз, на вкус. Ведь в случае чего можно шкаф подрезать, а вот он, строитель, очень спешит. Это очень популярная ситуация, и если поддаться такому торопыжничеству, то потом действительно приходится резать шкафы под розетки. Не надо так. Ошибка даже на пару сантиметров здесь может сильно испортить жизнь. Розетка может попасть на дно кухонного шкафа или между шкафов, и тогда начинают появляться вот эти вот отверстия, трудности с подключением, отключением, запах формальдегида от кустарных вырезов в ДСП. Ну и вообще, кухня уже не новая звенящая, а с первого дня она источает антидзен. Многие подсознательно чувствуют, как неудобны угловые планировки кухонь, нюансы которых, к слову, я тоже разбираю на мастер-классе. И пытаются это исправить с помощью таких вот трапециевидных шкафов, думая, что если тут срезать уголок, разбив 90 на 2 по 45, тогда к раковине подходить будет удобно. Но вот удобно ли будет пользоваться таким шкафом? Вы сможете добраться до самых отдаленных уголков такой тумбы, только если у вас тонкая талия и балетные руки. Но обычно в таких шкафах просто собирается куча хлама, который откладывают на потом и до которого дотягиваются руки только когда кухня и вообще все жилье меняет владельца. При угловой планировке кухни ошибкой будет располагать мойку и варочную поверхность перпендикулярно друг к другу и близко к углу. При включенной варочной поверхности хозяйка может знатно прожарить свои бока и прижечь локти об кастрюле, пока пользуется мойкой. Ошибка будет не предусмотреть достаточный отступ от стены для гардин, если они там запланированы. В результате такой опрометчивости гардины будут лежать на гарнитуре или перекрывать ближайшие шкафы. Еще одна неочевидная, но причиняющая неудобства ошибка – это мойка, слишком далеко отодвинутая от края столешницы. При таком ее размещении придется дальше тянуться. Не сильно, но продолжительно, из-за чего будет уставать и спина, и шея. Мойка должна располагаться ближе к переднему краю столешницы. А размещать духовой шкаф в непосредственной близости к окну, если на окнах гардины или тюль до пола, практически преступление. Жар и жир от духовки может достаточно быстро испачкать и испортить ткань. Ошибкой также будет не учитывать ширину дверного наличника при расположении кухни вплотную к двери. Иначе придется вырезать наличник под мебель. Если кухонная мебель подходит вплотную к стене с окном и радиатором,
и при проектировании не учтена ширина радиатора или подоконника, то тогда ближайшая к окну дверца или ящик будут биться об радиатор или подоконник, или могут быть вовсе заблокированы. Об этом обычно не забывают, если во время замеров помещения радиаторы на стене висят, а подоконники торчат. Но если радиатора все еще нет или он временно демонтирован, а подоконники еще не установлены, некоторые забывают о таких непредсказуемых неожиданностях и удивляются поворотам жизни только после сборки. Но иногда и с торчащими радиаторами и подоконниками про это могут забыть. Имейте это в виду. Ошибкой будет перекрывать высоким кухонным шкафом или холодильником часть окна. В помещении будет поступать меньше естественного света, а окно нельзя будет открыть полностью. Для этого, кстати, существует масса обходных решений, о которых я тоже рассказываю на мастер-классе. Ошибкой может стать ситуация, когда не продумано место, куда можно поставить горячий противень, только что вынутый из духовки. Это должно быть свободное от мелкой техники и прочей кухонной утвари место размером с этот противень. И когда вы его поставите, он должен не торчать дальше столешницы, иначе его можно задеть, обжечься или уронить. И это особенно актуально, когда дома маленькие дети или пушистые хвостики, которые любят пошалить. Складной фасад с открытием вверх может упираться в потолок, или более глубокий верхний шкаф и не открываться полностью. И тогда это станет ошибкой, и пользоваться такой кухней и ее верхними шкафами уже будет неприятно. Ну или вовсе невозможно. Для полного открытия таких фасадов нужно оставлять достаточно места до первого перпендикулярного пересечения его траектории. Еще одной ошибкой будет не продумать стороны открывания дверей гарнитура, которые могут врезаться, например, в холодильник. Открывание должно быть удобным, чтобы не приходилось лишний раз обходить открытую дверцу, и дверцы не бились бы ручками друг об друга, а шкафы полностью открывались. Для этого вам надо посмотреть на проект кухни и мысленно попользоваться им, пооткрывать все его дверцы во все стороны и все фасады открыть одновременно. Проведя такой мысленный эксперимент, это уже может вам помочь выявить какие-то подобные ошибки. Некоторые находят интересных поставщиков и в попытках сократить время ремонта или в попытке зафиксировать цены и обязательства подрядчика заказывают столешницу раньше сборки и установки кухонных шкафов. А некоторые из страха потерять клиента не отказывают, хотя должны, потому что столешницы изготавливаются по фактическим размерам установленных шкафов, и делать для нее замеры стоит уже после установки кухонных модулей. Даже если столешницы производят и доставляют долго, например, столешницы компакт или со встроенными индукционными конфорками, зачастую вещь не быстрая, но все равно стоит сначала дождаться сборки, а уже потом делать заказ. Ошибкой будет проектирование барной стойки там, где для нее недостаточно места. Желание иметь барную стойку понятно, но если места для нее недостаточно и пользоваться барной стойкой будет неудобно, то она лишь будет загромождать место. В труднодоступное узкое место никто не будет пролезать и протискиваться, особенно люди усталые от работы или от жизни. Зачем, если можно просто упасть, например, на диван или сесть туда, куда можно впорхнуть легко, не корячась и не крючась. Кстати, тяжелые барные стулья тоже довольно тяжело и неохотно передвигать. Если здравый смысл, интуиция, коленки и бедра, боящиеся ударов об углы, будут вам шептать, что размещение барной стойки тут нерационально, надо к ним прислушаться. Чем сложнее, даже хотя бы на взгляд, усесть за эту конструкцию, для которой вы отвоевываете место, тем реже вы будете за ней сидеть, и тем скорее вы просто выбросите деньги на ветер и лишите себя удобной обеденной зоны. Следующая ошибка получается, если неправильно была рассчитана высота излива смесителя. Слишком низкий смеситель плох, под таким неудобно мыть крупную посуду, кастрюли, противни, наполнять водой вазы для свежих цветов и так далее. А слишком высокий смеситель может упираться в верхние шкафчики и тем самым блокировать излив, потому что изначально высокие смесители были рассчитаны для размещения на острове, а придуманы были еще раньше для профессиональных кухонь, а не для размещения их под верхними шкафчиками кухни. Ошибкой может также быть мойка, которая вплотную прижата к стене. При таком размещении локти упираются, брызги летят в стену,
И с одной стороны, поставить ничего будет нельзя. Нужно обязательно делать отступ. Ошибка будет расположить подсветку рабочей зоны в дальнем краю верхних кухонных шкафов у стены. Если встроить подсветку в дно верхних шкафов по центру или ближе к фасадам, то рабочая поверхность будет освещаться более равномерно. У вас не будет лишних теней от приборов и продуктов. Эстетической ошибкой будет не продумать декор открытых торцов шкафов. Цвет корпуса шкафов может отличаться от цвета фасадов, и могут быть видны крепежи. Торцы лучше декорировать фасадами или другими элементами. При проектировании я много времени уделяю красивому завершению торцов, и других учу, чтобы их не бросали как попало, а продумывали. И на мастер-классе тоже даю способы решений таких ситуаций. Некоторые выводят выключатель подсветки рабочей зоны за пределы кухни или далеко от нее. Самое удобное расположение такого выключателя над рабочей поверхностью в одной группе с розетками, в зоне ее самого активного использования. Чаще всего это пространство между мойкой и плитой. Ну или на фартуке в начале рабочей поверхности. Также можно использовать выключатель на самой подсветке или попросить мебельщиков сделать незаметную кнопочку в корпусе кухни. Они бывают даже плоскими и сенсорными. Эта ошибка встречается скорее у проектировщиков кухонь. Индукционная панель часто бывает выше электрической, поэтому занимает больше места в модуле. Это нужно учитывать конструкторам и дизайнерам кухонь при проектировании шкафов и ящиков под панелью. А забывая про это, конструктор может неправильно рассчитать высоту, и уже потом выяснится, что нужно переделывать весь шкаф, особенно если он с ящиками. А как обычно станет это очевидно в самый неподходящий момент, уже после сборки кухни и установки столешницы. Как не допустить множество других ошибок и на что обращать внимание при заказе и продумывании кухни, смотрите в моем мастер-классе по ссылке в описании к видео. А отблагодарить меня и поучаствовать в жизни канала вы можете, став спонсором здесь, на YouTube, подписавшись на мой Patreon или Boosty. Все ссылки есть в описании к видео и в описании канала. Поддержите этот ролик лайком и подписывайтесь на канал, если вы еще этого не сделали. До новых встреч, всем дизайн!